Бой комментирует старший тренер клуба «Нокаут», чемпион мира 2013 года по кэмпо в разделе кикбоксинг Заур Гаджи Алиев. Пятый бой. Оба бойца знают друг друга, знают заочно, вроде как не встречались. Боец синего угла Венедиктов Данил, представитель клуба Сатори. Вон в углу вы видите тренер Ковалев Алексей Михайлович, подсказывает ему, как работать. Семенов Максим у нас спортсмен с красного угла. Он представитель клуба «Нокаут». Выступил недавно на чемпионате республики, выиграл. Не помню, если честно, не ошибаюсь, второе место выиграл. Проиграл своему одногруппнику. Вес и возраст ребят абсолютно одинаковый. Если интересоваться по опыту, то все-таки Венедиктов Данил намного опытнее. Он уже не первый раз участвует в открытом ринге, участвовал в соревнованиях. Вы увидели удар в пах. Ну, такое бывает, ничего страшного. Зацепил. Вот, даем ему немножко отдышаться, делаю устное замечание. Объясняю, что ниже пояса не бить. При повторном ударе будет наказан. Ну, вы видите, здесь уже динамика боя совершенно другая. Ребята больше стоят, выгадывают, выцеливают на 1, 2, 3 удара. То есть нет такой возни, толканий и тому подобное. Но здесь все же боец красного угла Венедиктов Данил, представитель клуба Сатори, пока лидирует, идет вперед. По очкам все-таки он набирает больше очков. Но здесь уже сделано устное замечание бойцу синего угла за то, что преднамеренно, скажем так, выставляет пах, и такое тоже бывает, ребята. Поднимает ножку и вскользь может попасть сюда. Вот он показывает момент, когда встретил Максим Семенов хорошо Данила. Не жесткий удар, больше, скажем так, толчковый. Но если был бы удар был навстречу, как раз, я думаю, это был бы нокаутирующий удар. Вот, сразу по ногам начинает сушить, чтобы Семенов Максим не уходил от него, чтобы более ближний бой вести. Ну и Максим отвечает ему, двигается, ручки держит. Первый раунд Максим был растерян, но сейчас уже ребята ему что-то подсказали в углу. Подсказали ведение боя, как вот, хорошо встретил правой ручкой. Все четкие удары судьи фиксируют, смотрят, запоминают. Вот, хорошо, также через ручку боковой. Данил пропустил пару ударов и начал стоять. Максим жестко правой рукой, мы видим, он уже заряжен на правую руку. Вот, он правой рукой старается просадить, попасть. Вот, попался сам. Отчета нет, так что это удара такого не было, толчковое движение было. Ребята начинают атаку и почему-то останавливаются. Вот здесь нужно идти, раз противник уходит, пятиться назад нужно идти. Они 2-3. О, хорошо встретил, посмотрите. И пошел вперед, не оставляет его, не оставляет. Вот как я и говорил. Если зацепил противника, нужно идти, не оставлять. Ну, посмотрите, Данил начал пятиться, уходить по кругу, начал двигаться. То есть он первый бой шел все время вперед, сейчас уже по кругу двигается. То есть он пропустил парочку жестких ударов и уже начал... Вот, опять встречает право, опять встречает. Ну, удары в захвате не оцениваются, бить можно, конечно, но то, что он левой рукой Максим зацепил и правой бьет, это не оценивается. Судьи за это очки не дают. Ну, второй раунд закончился. Все-таки в пользу красного угла. Не знаю, что там судьи там скажут. Идет оценка. О, видите, пропустил. Плохо ему.
Тренер подсказывает, что нужно сделать. Оп, встретил. Ну, тоже толчковое движение. Так вот, если бы жесткий удар был бы, может, был бы и нокаутирующий удар. Ну, по крайней мере, нокдаун. Оп, хорошо. Вот, вы посмотрите, какой правый удар. Вот они, удары в захвате. То есть они не оцениваются. Бить их можно, но они не оцениваются. Решающий раунд, по моему мнению, вроде 1-1. Сзади Алексей Михайлович ему, скажем так, потравливает, кричит ему вперед, вперед, вперед. И Данил пошел вперед. Ну, что-то его ненадолго хватило, начал опять пропустил. Хотел отчитать я, но дал возможность работать, чтобы потом не говорили, что преимущество отдаем клубу нокаут. Ну, посмотрите. Ну, пока такая обоюдная работа идет. Не отсчитываю повторно, даю шанс работать, но стоит на месте Данил, стоит. Уже не идет вперед, не прыгает. А Максим немножко так почувствовал, кажется мне. Вы видите, уже на канатах висит, устал. Я так подразумеваю, что пробили ему солнечное сплетение, и он просто не может восстановиться, отдышаться. У ребят защита стоит, капы стоят, и им тяжело дышать. Ну, здесь без комментариев, в принципе, видно, какая работа идет. Данил пытается протянуть до конца раунда, а Максим пытается набрать преимущество. Вот он, захват идет, клинч, потому что не хочет боец размениваться ударами. Вот. Неплохо. Ну, тут все удары практически не оцениваются, потому что он кладет руки свои. Максим подсказывает, руки повыше подними. Преимущество Валера Пыстин, боец, тренер клуба Сапсан, показал красного угла. Семенову Максиму показал преимущество, мы видели на видео. Ну вот вы видите, что в последний раунд все-таки Максим все время шел вперед. Раз, два, три, четыре. Хорошо встречает. Ну, победа присуждается Семену Максиму, представителю клуба Нокаут, по итогам всех 3 раундов.